Всем здорово. Ну да, здорово. Доброе утро. Надеюсь, слышно, как скрипят передние двери. Эта дверь скрипит. Это тоже скрипит на ходу. Пластик где-то задевает. Сейчас будем это устранять. Короче, залутался я, съездил. Вот такой вот битопласт взял для проклейки, чтобы двери передние не шумели. Сейчас будем проклеивать. Литол для смазки замков. Ну и в хозяйстве пригодится. Вот такие черные хомуты взял. Потому что здесь на зеленых как-то не камильфо. Чтобы все черное на черном было. Ну и самое интересное, вот такая штука у меня попалась. Маркер, короче. Это, ну блин, это, короче, подкрашивать косячки. Вот здесь у меня косяк козючий. Белого цвета, вот хочу его подкрасить. Цвет выбирал на глаз, короче, в магазине. Машина сейчас грязная. Ну, вроде попал. Как бы его этот... Правда, там мало было выбора, конечно, цветов. Ну, похож. Вот эти вот всякие косячки можно будет им подмазать. Такие вот, такие и так далее. Частая причина скрипа дверей, это идет либо внутри, механизм стеклоподъемника бывает поскрипывает, его надо литолом просто смазать. Также вот эти места, верхняя часть двери, когда мы обшивку снимем, изнутри проклеить нужно будет битопластом. Это вот такой вот материал, либо с пленом, и он вот эти уберет шумы. Также, если есть места, вот здесь я заметил, они терлись, но я проклеил, мне не помогло, это сейчас уберу. И замки бывают шумят, стук дают, их просто смазать нужно, прям вот эти места. Бывает ответная часть, вот здесь выработка хорошая идет, поэтому просто берут, разворачивают эту петлю. Но у меня выработки нету, я оставлю так. Ну и все, в принципе. Также у кого резинки скрипят при езде на ходу, обычной свечкой вот так вот берешь, просто натираешь резинки, и все, скрип резинок пропадает. Обычной свечкой. Если какие-то остатки есть, нужно просто обычной тряпочкой это убрать, и все. Помогает лучше намного, чем хозяйственное мыло, либо это силиконовая смазка. Ну, короче, прикол в чем? Промазал я замки, потом проклеил я дверь. Вот здесь я полностью битопластом по кругу, все соединения, где стык с динамиком, все проклеил. Все на радостях, короче, собрал. Проехался, ноль вообще, не помогло ни капли. По концовке, короче, разобрался, в чем была причина. В моем случае, короче, вот эти петли шумели. Я сейчас просто брызнул ВДшкой, здесь петля, здесь и здесь. И все, звук пропал. Сейчас литолом еще мазану туда получше. И дело в шляпе. Ну и все, финалочка. Как вы можете заметить, тишина в салоне. Двери не шумят, не скрипят, не стучат. Все, обшивки победили мы.